Это стойка. Замена заднего амортизатора. Да. Солярис. Меняется очень просто. Выкручивается вот этот болт. Снимается, конечно, колесо сначала надо снять для удобства. Вот этот болт откручиваем. И вот этот вот. Видите, он красивый такой. Откручивается вот с этой стороны гайка. И вынимаем мортер. Вот с этой стороны уже сделали. Все вставляется прекрасно. Единственное, откручивается проблематично. Без трубы никак. Всем успехов!